Жилой район Суворов, трехкомнатная квартира. Мы уже наполовину закончили чистовую, поклеили обои, установили двери, плинтусов нету. И понятно, вся сантехника будет ставиться в конце, только термогранит. Ждали шкафы, мебель, для того, чтобы потолки шли от кухни, от шкафов. Вот. Должны встать еще шкафы для того, чтобы потолки натянуть от них. Ну и уже потом будут сделаны плинтуса, подходящие к шкафам кухни, к мебели. Это гардеробная, в которой колонна, ну и место для хранения. Во всей квартире одни и те же обои, на полу ламинат.